Перед нами современные камины от производителя Экокамин. Это две модели. Это Мюнхен пристенно-угловой в цвете графит и Бавария 3 стекла. Это два популярных камина от производителя Экокамин. Оба выпускаются в двух цветах. В сером, который вы видите, и в черном. Вот. Из, наверное, преимуществ данных каминов это обзор. Как здесь есть обзор в 3 стекла. И у Мюнхена 3 стекла, но они цельные, поэтому здесь тоже большой обзор, приятная картинка. У обоих каминов есть режим длительного горения, опция чистое стекло. И нужно будет посмотреть в тех характеристиках, какую мощность они выдают. По-моему, около 6 киловатт, может быть чуть больше, могу ошибаться. Вот. У обоих красивый элемент кожуха, он может быть нарощен. Если у вас высота потолков выше, чем высота камина, можно купить дополнительный элемент, чтобы до потолка это смотрелось единым цельным элементом.